Здравствуйте, господа, с вами 5 на 5. Вот такие вот муфты попали нам для видео. Очень характерная муфта алюминиевая, снята с автомобиля F07. Но они не только на F07 применяются, еще F30, по-моему, F10 часто бывает. Вот муфта стоит вот здесь, вот на раздаточной коробке. Вот такого образца старого, в алюминии, получается сайлент-блоки. Смотрите, что здесь произошло и происходит с муфтами. Вот этот вот сайлент-блок начинает крутиться внутри. Сейчас продемонстрируем вам. Мы специально его отметили. Вот. На машине это ощущается как мелкие стуки. В зависимости от нажатия на педаль газа, либо на сбросе, либо на разгоне, либо на определенной скорости. Очень долго можно это искать, поменять всю ходовую. У нас было уже видео по этому поводу. Вот всего один сайлент-блок болтается, а звуки давал будь здоров какие. А нет, вот еще один. Вот смотрите, оторвался и болтается. Такие муфты сейчас уже не применяются. Вместо этого вот такие ставятся. Здесь такого нету недостатка. Здесь уже просто нужно посмотреть разрывы и все. Ну, это мы просто для образца взяли муфту, какая была, что вот теперь ставятся вот такие. Там вот, кстати, разрыв есть, по-моему. Да. Да. Вот так можно определять резиновые муфты. Неисправные. Вот еще один разрыв. Вот еще один разрыв. А здесь только вот таким образом. Чтобы вот это определить, нужно ее снять. Ну, в принципе, с опытом можно определить на машине. Но там надо знать, куда качать. В общем, если у вас стоит такая муфта, однозначно меняйте на резиновую. Однозначно. Такие уже не продаются. И бэушные, самое главное, бэушные не вздумайте покупать вот такие вот муфты, потому что все они конструктивно слабые и неудачные. Катайтесь, не ломайтесь, обращайте внимание вот на муфту раздатки. Вот такая должна стоять резиновая.